Всем привет! Вы на канале Таро Клуб Марго. Давайте сегодня сделаем стучит гремит, но на необычной колоде. Колода называется In Between. Это колода, где на каждой карте по два значения. То есть вот, например, вот карта башня, да? Здесь сразу башня и вот сбоку здесь звезда. То есть читать-то можно по-разному. То есть разрушили одно, да, появилась надежда на другое. Мы же помним с вами вот о стакане, да, в который ничего не нальешь, если там уже налито. Так и здесь. Видимо, надо что-то разрушать, чтобы появилась надежда на новое. Появилась цель, дорога. Ну, давайте смотреть будем. Ну что, карты тут разваливаются. Так, давайте. Посмотрим, что получится. Потому что я на такой колоде не делала еще такой расклад. Забавно будет, да, что получится. Уже забавно. Стучит. Гремит. Дверь откроет. Ну и последняя. И сердце успокоить. Ну, давайте пробовать расшифровывать. Для меня тоже такой расклад как бы не совсем обычный, да? Так, сейчас я в кадр тут размещу карты нормально. Ну, так, более-менее нормально, чтобы было. Ну, так как-то. Давайте смотреть, в общем. Вот смотрите, у нас тут два старших аркана получается, да, вот ключевых. Это карта Луна, она же Солнце, и карта выбора, она же Колесница. В принципе, можно уже не выкладывать, да, ничего. И так понятно, да, вы пребываете в каком-то, может быть, ну, не до конца понимаете ситуацию, либо имеете об этой ситуации неправильные какие-то ложные представления, да, то есть надо ситуацию прояснить, то есть сменить Луну на Солнце, понимаете? Может быть, это касается любовных дел, поскольку карта влюбленные, да, ну, больше здесь как бы про выбор, в общем-то. Сделайте выбор, будет прорыв. Ну, вот как бы все понятно, да, но ведь у нас еще есть два аркана. Пусть младше, но они же тоже играют большое значение в раскладе. Давайте смотреть. Итак, стучит вам Луна, Солнце. Уже как бы пояснила, да, смотрите, разобраться в какой-то неясной, непонятной ситуации. Подтверждает нам то, что ситуация непонятная. Двойка мечей. Она же тройка мечей, понимаете, в чем дело? То есть, смотрите, вы разбираетесь в ситуации, да, вам становится что-то понятно, да, вносится ясность какая-то, потому что по Солнцу у нас обязательно внесется ясность, да. Здесь будет радость от того, что вы разобрались в ситуации, да, ну, даже вот момент счастья какой-то будет. Это даст вам впоследствии, да, потом хорошее будущее. Вот это самая ясность, потому что вот, и как бы оно там ни происходило дальше, все равно в ситуацию нужно внести ясность, нужно в ней разобраться, нужно понять, кто вы, что вы в этой ситуации там, либо тот, кто рядом с вами, либо те, кто рядом с вами, да, вообще в саму ситуацию разобрать буквально по косточкам. Вот тут у нас двойка мечей получается. О чем двойка мечей? Смотрите, разберетесь, да, настанет радость и ясность. Вот это вам стучит. А дальше про двойку мечей смотрим. Это же у нас всегда дилемма, да? Это про выбор, который доставляет вам тревогу. И не зря, потому что здесь еще и тройка мечей в этой же карте. То есть сделайте выбор, да, на сейчас он вам, допустим, разобьет сердце, этот выбор, да, потому что этот выбор действительно может разбить вам сердце. Но, видимо, так надо по задумке Вселенной, чтобы вы этот выбор сделали. Смотрите, вот опять двойка мечей, да, это про выбор. И шестой старший аркан у нас тоже зачастую про выбор. Здесь, видимо, все-таки, еще раз говорю, да, про любовку. Ну и что у нас получается? То есть тревожный выбор, да, доставляет вам тревогу, да, это дилемма для вас, это страх, потому что страшно вам это решение принимать, понимаете? Или страшно разбираться в ситуации. Аркан влюбленные, да, то есть все-таки еще раз говорю, может здесь про любовку, может просто про выбор, да, у кого что, вы сами свою ситуацию знаете.
Вот если вы проясните эти моменты в своей ситуации, далее у вас что получается? Шестерка жезлов, карта триумфатора, карта победителя. Здесь же у нас семерка жезлов. Свою удачу нужно будет отстоять, да? Либо, смотрите, давайте я просто пример приведу. Это не обязательно, что вот к этому раскладу будете иметь отношение, да? У вас запутанная любовная история, вы наконец-то там выясняете, да, приходите к какому-то общему знаменателю, либо понимаете, что вам вообще надо разбегаться в разные стороны. То есть вы делаете этот выбор. Этот выбор вам перестает быть для вас дилеммой, да, вы его делаете, потому что этот выбор, это разбивает вам сердце, потому что расстаться, видимо, здесь предстоит, да, если по-другому никак. Вот если было бы все гладко, вы бы не пришли на расклад, понимаете? А тут, видимо, приходится выяснять и бросать то, что вам, ну, близко, дорого, да, там вот, по-другому же никак здесь, да, вот. То есть делайте выбор, этот выбор вам причиняет боль по тройке мечей. Может, поэтому вы тянете время, сидите вот в этой двойке мечей. А может, пронесет, да, а может, еще наладятся отношения, а может, он изменится, а может, еще чего-то там. Вот просто интересно, сколько вы уже в этой позиции, вот в двойке мечей сидите и не можете принять решение. Я же понимаю, из-за чего вы его не принимаете, это решение. Потому что тройка мечей, это разобьет вам сердце. Отказаться, то есть от объекта там, вашей любви, вашего, да, вожделения, не побоюсь этого слова, ну и так далее. Но все-таки нам же показывают здесь триумф, да, если вы сделаете этот выбор. Итак, давайте все, вот заитоживаем, да. Надо разобраться в ситуации, чтобы она из Луны перешла в Солнце. Надо принять наконец-то решение, но вы, понимая, что оно разобьет вам сердце, вот оттягиваете момент принятия решения. Но нам снова здесь вот еще раз говорят, сделай выбор, сделай. Шестерка, да, шестой старший аркан, то есть сделай выбор, да, свой, и будет прорыв, потому что она же еще и колесница, понимаете, то есть аркан влюбленный, он же колесница. То есть так или иначе тебе придется. Вот смотри, либо ты выбираешь, как тебе быть жить, да, либо выбирают за тебя, то есть там тебя бросают или еще как-то. То есть сделайте вот опережение на шаг, там, на полшага хотя бы. И вы останетесь в этой истории победителем, даже если вам будет казаться, что вы проиграли, что все равно вы остались без вот этого объекта. А с чего вы взяли, что этот объект, да, так важен в вашей жизни? Касаться может чего угодно. Вот правда. Ну, единственное, что вот этот аркан нам говорит, что все-таки, скорее всего, это любовная история. Не обязательно. Это может быть работа, да, на которой вы не понимаете, вам оставаться или нет. Любой ваш выбор. Аж две карты нам про выбор говорят, понимаете? Поэтому разбираемся с Луной, да, выводим ее на чистую воду, на ясный свет, на солнышко, да, и это вам стучит. Гремит вам, то есть уже вот тут просто стучит, а тут уже прям грохот такой, да, делай ты уже этот выбор, делай, даже если тебе будет больно. Вы же не будете с болячкой с какой-то сгнойной ходить все время, правда? Вы же пойдете к доктору, который вам вскроет это все. Да, больно. А так будет вечная боль какая-то, бесконечная. А так вот один раз будет больно, а потом пойдет на заживление. Вы понимаете, о чем я говорю? То есть вот, дверь откроет вам все-таки выбор. Дверь откроет, смотрите, колесница. Это же будет и прорывом вашим. Дверь откроет для вас в будущее, в ваше прекрасное будущее. И сердце ваше успокоит. То, что, смотрите, то, что вы побеждаете, ну, с одним маленьким «но». Вот то, что вы отстояли свою свободу, свой отказ от чего-то, свой выбор, да, вот этот вот, вы победили, вы это сделали, да, вам придется немножко здесь позащищать вот эту свою свободу, вот этот свой выбор. Потому что я думаю, что вот эта вот Луна, она все равно будет вторгаться, понимаете? То есть вот это вот опять кто-то захочет запутать вас, да, сделать так, чтобы у вас было неправильное представление обо всем этом. Намутить, в общем, здесь опять, да, по Луне кто-то захочет. И вам придется отстаивать вот эту свою победу. То есть если вы отказались от ситуации или от человека, допустим, да, к которым были привязаны, к человеку, либо к ситуации, да, прям вот привязаны, то вы здесь побеждаете вот эту свою привязку, но вам придется ее еще отстаивать, понимаете, в чем дело? То есть придет некто или ситуация какая-то опять придет, да, что вы можете сдаться снова и вернуться опять в эту же ситуацию, в Луну.
Так вот, ваша главная задача потом не только дойти до определенной ступеньки, да, но и удержаться на ней. Не знаю, понятно вам, непонятно было, ну вот как-то так. Может, кому-то это поможет действительно разобраться в ситуации, потому что иногда мы думаем, что нам будет лучше именно вот так, да, а впоследствии выясняется, что нет, оказывается, вот так было лучше-то. И давно надо было уже. Вот так вот у нас иногда бывает. Всем пока.